Сегодня у нас на ремонте будет такой пылесос Филиппок. И не знаю, что с ним даже делать. Сейчас будем разбираться. В общем, причина у него такая вот. В общем, все дрожит, аж свет моргает. Ну, мне кажется, это сдох двигатель. Ну, в общем, сейчас разберем и посмотрим. Процесс идет. Уже разобрал почти полностью этот пылесос. Стоит здесь такая вот плата управления. Кому нужна микросхема, название микросхемы. И не могу вот открутить последний винтик, так как винтики здесь стоят такие вот звездочки. Сейчас пытаюсь выкрутить этот винтик. И вот такие вот запчасти от этого пылесоса. Ну, продолжаем разборку. Как разберу, долезу до внутренностей, будем снимать дальше. Друзья, в общем, разобрал этот пылесос вообще в хлам. Вот одни запчасти от этого пылесоса стоят. И причина в двигателе, почему он себя так вел. Сейчас, если получится, как-то приблизить. В общем, тут разлетелся подшипник. Вот, и повылетали все шарики. В общем, нужно менять подшипники. Поеду на рынок покупать подшипники. Сейчас еще достану отсюда якорь. Вот, и покажу тогда уже состояние подшипника внутри. Вот, ну, можно вот даже по верхнему определить, что ему тоже уже хана. Он гудит. Ну, а нижний вообще рассыпался. В общем, пока такие вот дела. Как соберу, либо, может, буду собирать и покажу весь процесс сборки, потому что тут много чего тут пораскидал. Не знаю, как этот конструктор потом обратно все собрать. На видео не записывал, как разбирал. В общем, его надо мыть, чистить. Это уже пойду в гараж, и уже в гараже буду его собирать. Пыли немерено. Вот, ну, на то он и пылесос. Ну, пока на этом все. Итак, друзья, поменял я подшипники. Этот нижний подшипник поменял с помощью съемника. А данный подшипник пришлось здесь греть маленькой горелочкой и потихонечку выбивать его. К сожалению, на видео не смог записать, потому что и в гараже был, и не у себя в гараже, и с камерой ехать было неудобно. В общем, заменил этих два подшипника. Ну и теперь сейчас буду собирать двигатель и собирать пылесос в обратную сторону. Я думаю, видео записывать не буду, как его собирать, а уже покажу, как уже в собранном состоянии будет он работать. Итак, друзья, собрал я это чудо техники. Достал мне этот пылесос. Промучился я с ним, наверное, где-то неделю. Тут то не подходит, то не собирается. Короче, блин, еще лишние запчасти остались. Но это по-любому, без них никак. Вот, ну, все-таки все это дело работает. Сейчас включим и посмотрим. В общем, такой вот был ремонт. Всего лишь нужно было поменять подшипники. Еще проточили якорь, ламельки на якоре. Вот, и сейчас щетки притрутся, станут под якорь. И будет работать еще лучше, чем работает сейчас.
Ну, пока щетки не притрутся, естественно, он так будет криво работать. Ну, в общем, все работает. Кому понравилось видео, ставим лайки, подписываемся на канал. Всем удачи, всем пока.